Всем привет, ребята! И сегодня мы будем проходить игру под названием Метель. И достаточно крупное обновление. Нам добавили Южина. Скоро добавят Аделя, но он пока что разработан. Сегодня будем проходить голову с Юджином. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. В связи со сложившимися обстоятельствами нам придется пройти эту игру. Извините, реклама. На неопределенное время в деревне. Все нормально. Так, сразу ищем отмычку, кстати, это я бы сказал такой небольшой туториал, как пройти метель. Ты можешь здесь скапчики оставлять, а он это заметит. Точнее, видите, вы не ваши комнаты, так что ничего не заметит. Вызовем из клетки. Рон, привет. Сразу просто. Ключи, шкафчика. Это туториал, Сделаю вид, что типа того, что как нам пройти метель. Это просто туториал, это просто туториал. Я сразу решаю, и можно на такой показать. Там коробки первые две. Так что не было. Это можете, кстати, оставить. Можете как спрятаться вот так. Ничего не будет вообще. Я сейчас покажу, просто меньше говорить нельзя будет, да, вот. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Вот, видите, ребята, он ничего не заметил, я какую-то химическую игру тебе как будто оно все у нас не должен видеть, мы либо как-то видеть, либо не обращает внимания. Ну ладно, сразу же. Смотрите, когда вы открываете дверь, также учите ключ ручку, она включает вот это вот этим ножом, смотрите, вы должны без вот этой вот изоленты, тут будет уже ключ-ручка. Ну, когда он придет, там идет сделать, там все, вот даже ключ-ручку держать, если она ничего не попадает, ничего не будет. Вообще, любое, как ребят, написал небольшую пасхалку, ну или как-то, да, это называется. Короче, смотрите. Если вы не успеете и будете на улице, и маньяк вас поймает, вы окончательно проиграете, если будете плохо, просто Погоди-ка. Что-то здесь вас не вроде так. будет 3-4-5 попыток. Ну, вроде все на месте. Это что за мелкие? Что не открывается. Пожалуйста, рабочка от ошибки защитил. Это скучно. Тебе уже просто. Давайте где-то все. Еще можно открыть клетку. Вставляем ключ-ручку. Включаем. Нету. Сразу же вы должны взять вот этот стулик. Вот если вы видите крест, то ставьте на него и забирайте лампочку. Странно это делается не на той, а именно на стуле. Ладно, все, погнали дальше. Смотрите. Вы сразу же ставите стул на место. Сразу же лампочку на свое место. И поднимаетесь на верхний этаж. Вот сюда вот. И ставите лампочку. Ставите главное сюжета становится здесь. И здесь у вас будет видно. Сразу же вы должны искать как бы, сами, да, вот что сразу же строим гаечный ключ и еще возьмем отвертку для приема. И сегодня будем попробуем пройти экспериментов. Если не получу, потом будете выполнять весь туториал, как пройти эту игру. Вот, сразу мои получить его, если вспомните. Но со второй раза я, конечно, только все, у меня уже все получилось. Вот так вот, сейчас мы уже начнем спидранить. Будем очень много раз рисковать. Например, смотрите. У нас есть ключ. Мы входим сюда и смотрите, что мы делаем. Мы включаем здесь свет.
потом либо вот здесь вот под щелку смотрите, ну если вам как удобно. Вот. Или идете обратно в клетку, чтобы потом уже оттуда посмотреть, какой тут пароль. Пароль это видите. У нас тут пароль 410 и 410. Ну, откуда потом смотрите, что у нас тут случае попасться. Смотрите, вот наш сундук. 410, вводим пароль. 410, все. Открываем, находим связку. Ощущение, потом вы сразу же это делаете. И что мы тут видим кусочки. Сейчас нам придется пошуметь. И что, ребята, напоминайте, если вы все уже замели, не станете все нормально, вам ничего не грозит, если что вы замели, не пойдете лучше быстрее проверять. Здесь ничего нету, сразу берем открытие. Берем порядку. Сразу ставим метрное место, делаем топорик и закрываем, включаем, все. Вот такое вот прохождение я только для вас. Записывайте тоже. Ребята, пожалуйста, поддержите меня лайком. Потому что я очень волнуюсь. Я очень такой профессионал. И поставьте колокольчик, чтобы получать уведомления о новых роликах. И также подписочку обязательно на канал. Скоро я буду изменять свою аватарку. Возможно, она вам понравится, не понравится, но мне она нравится. Короче, не важно. Вот, смотрите. Сейчас мы у нас купим. Без помощи аппарат. Да, можем ту дверь видеть. Зачем не видеть эту дверь? Потому что эта ваза нам более нужна. Вот она нам более нужна, потому что там хранится, ну, вроде бы штука или что. Это разбиваем. Какого черта ты лаешь? Мы его не вставляем, потому ставим. Вот, мы вставляем на днище. Нет, мы не вставляем. Даже если не замел, у нас все равно будет там. Вот. Но если вас все-таки заметили, что вы что-то не замели, тогда извлечем попытка. И когда вы будете открывать дверь, надо будет использовать отмечку, так что будьте осторожны. Ты вообще куда пошел? Нет, ну ты чё такой глупый? Вообще туда пошел. Погоди-ка. Вообще не туда. Что-то здесь не Ну так. что, я что-то не замел? Я, походу, что-то не замел. А, нет, все нормально. Все нормально. Ладно, ребят, записываю это видео, я уже, посмотрите, 7-8 минут. Вот, посмотрите, 8 минут записываю это видео. Вот, давайте сейчас все, нет, спокойненько, теперь выходим из клетки. Берем наш магнитик. Подвох. У нас же нету ручки. Значит, придется еще один раз шуметь. Ну, сейчас мы уже точно все залетим. Даже просто ничего не понимаю, просто чтобы все было нормально. Выключаем свет, там все залетаем, закрываем, дальше делаем. И заходим обратно в клетку. Кстати, ребята, вот почему, вот посмотрите логику метеи. Почему мы просто не можем перелезть вот эту забор через клетку? И почему мы можем делать так? Ну нет, нам надо потом туда бегать, потом туда, потом туда, потом туда, потом туда. Почему мы просто не можем перелезть через эту вот калитку? Ну, туда пошел, туда. Сейчас начинаем там, но он пошел туда. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Дальше он заметил, что Вроде все на месте. он не идет дальше, так как разработчики не добавили функции.
чтобы обратно, ну, где, да, так, вот. Так, все, у нас теперь уже есть все необходимое, чтобы идти уже туда. Все, ребята, спокойненько выходим. Эти игры покажу вроде бы за 14 минут, как я записываю видео на свой YouTube канал, у меня как крутой. Мне приходится это немного дольше делать. Смотрите, так, сразу у нас уже есть ручка ящика. Сразу же берем ее, просто не задумываясь. Тут нам уже шуметь не надо, поэтому нам не надо просто ничего брать. Просто выбираем вот это вот, закрываем вот это вот. Вот это уже закрываем. И видим, что закрываем, все делаем. И отвечаем это стопорам. Берем металлическую рукоятку, где что мы находим. Так, смотрите, дальше мы вставляем все вот так вот, все вот так вот, просто все вот так вот. Только заметаем себе, чтобы потом не буду ничего не оставить. Сразу же ничего не притягиваем сразу до нашей магнитики. Опа, опускаем, поднимаем. Кстати, ребята, если вы нашумели и уже там, отпускайте, а то все равно уже будет капец. Ладно, все, считайте, мы уже почти что прошли. Считайте, мы уже почти прошли эту метель. Только смотрите, что нам сделать. Совсем какие-то. Это совсем какие-то. Я сказал, прям я слишком мало действий уже нельзя, чтобы пройти эту игру. Смотрите. Считайте, мы уже почти прошли. Как я говорил, мы завтра пойдем на конечную концовку. Вот. И призваем магнита. Моя нога! Что за шум? Отличное место, чтобы спрятаться. Я хочу все открывать, чтобы поздно уже подвинуть. Давай, сейчас он придет, меня извинит, а потом смотри, что мы делаем. Смотрите, что мы делаем. Сейчас он приходит. Вот. Он сейчас приходит. Нормальный чела. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Вот, видите? Даже не говорит, сам видео. Типа, когда он Решил поиграть в прятки! Это быстро. Давай. Находим. Закрываем дверь. И уходим. Живо открывать дверь! Дверь почему-то не делаем. Ладно, все, проходим. К сожалению, у меня секретный концерт. У меня секретный, но пойдем же завтра. Все. Уходим. Для прохождения мой рекорд 12 минут. Мой рекорд 12 минут. Вот так вот. Сегодня я вам показал туториал, как пройти игру метель. Ладно, на этом прекрасной ноте мы будем заканчивать. И всем пока-пока.